А, что мы видим? Мы видим, что мы э, в цикле итерационно Имеем переменные Ну вот такие Вот такого вида а, И в цикле Мы это печатаем роу, Ну там просто май, чтобы не разгоняться сильно а, Неважно, Какие кавычки, одинарные, двойные Главное, чтобы с чего начиналось Тем и заканчивалось и там еще в конце вот такой слэшен. И снова, если мы э, увеличим, то видим, что слэшен и пожирнее, и покоричневее. То есть это слэшен это один символ. Когда я ударю на Enter, я вижу: я ничего не вижу, я вижу май, потому что это операция присвоения. А вот когда я ударю на май, то я вижу, что это MacBook вдвое. Ну, что написали, то и имеем. Если же я захочу это напечатать, я напечатаю мать, то я увижу здесь, смотри, тут одна, да, а тут две. Почему две? Потому что одна после принта. А вторая, потому что это попытка напечатать непечатный символ под названием перевести рядок строку точнее. И поэтому одна это напечатался слэш-н, а вторая это как обычно. Как обычно у нас один, один пустой пробел есть. Один пустой рядок есть. Вот. Понятно, да, куда делся вот этот n? Это мы его напечатали. Вот он. Вот он. Ну вот. Сама идея хранить файлы через запятую данные, она не новая. Если вы не слышали такое дело, как Comma Separated Value, то наверняка видели. Файлы такие есть. И если кто-то работал с Excel, Uh, и то там есть возможность среди всего прочего сохранить как там save as, и, и, или сохранить как с и и там можно выбрать uh, расширение csv и это comma separated value и тогда ваша таблица условно говоря первый столбец это фамилии вторая, Второй столбец это количество приседаний или там не знаю количество бокалов выпитого пива или ну неважно количество чего там Какое-то количество через запятую, вот, э, э, в которое хранились таблицы. Они будут сохранены в файле. Но, правда, в э, Microsoft они э, в качестве разделителя используют точку запятой. Э, в других местах используют место разделителя между с двумя значащими колонками значениями. Табуляцию, слайдштайм. Uh, но все эти файлы имеют обобщенное название CSV файлы comma separated value. Хотя они на самом деле не comma, а там табуляция separated value. Но чтобы не, не ломать мозги, все они CSV, тип CSV. С этим понятно, я думаю. И раз uh, тема такая популярная, uh, получить uh, строчку в которой куча запятых и по запятым хочется это назад разделить данные, то почти наверняка, как говорится, все уже написано до нас, все уже запрограммировано до нас. Там нужно просто изучить или библиотеку найти, или метод поискать, учителя спросить, или с по той пообщаться. Вот. ну я вам по секрету скажу что такой метод есть мы сейчас разговариваем с вами э, о том как обрабатывать строки в которых есть запятые или какие-то повторяющиеся символы для, э, используемые как разделитель вот то такой метод э, называется сплит ну типа порвать или э, разрезать сплит. И когда я говорю май сплит, то я говорю, я хочу, чтобы объект май применил сам к себе метод, ä, который используется для объектов такого типа. Этот метод называется сплит. И пока я в кавычках ничего не пишу. Я ударяю на Enter. В результате что-то случилось. Давайте внимательно посмотрим, что случилось. А, ну, для начала май никуда не делся. То есть май как был, он так и остался. Нам так удобно. Мы вот видим этот май и видим, что случилось, когда мы применили с ним май сплит. То есть сплит не уничтожил май, а создал новые объекты или новый объект. Этот новый объект, судя по открывающей, закрывающей, знакомой квадратной кавычке нам брекетс, это список. И в нем запятыми разделены два литерала. Один макбуков запятая, второй двоечка. Что интересно, что слэш n исчез, и пробел исчез. И еще следует, что вот этот сплит, он выбрасывает трейлинг, ненужные, короче, задние, передние, управляющие, иногда их еще называют управляющие символы, не печатные, управляющие символы. Да? И произвел он разделение, проглотивший пробел. То есть mySplit это все равно, что написать вот так сплит И дальше есть там такой параметр со значением по умолчанию использовать в качестве разделителя символ пробел. Пробуем. Вау, то же самое. А что будет? Если я в качестве разделителя использую букву К, имею я право или не имею. Пока вы играетесь и учитесь, пока вы юные и молоды, вам вообще все сходит с рук. А юность это состояние души. Поэтому, как говорится, you are welcome. К. проглотилась. А. О в, запятая, Я понимаю, что оно вам ломает глаза Но вы не на запятые смотрите Вы на кавычки смотрите Один элемент Литерал Да, внутри него есть запятая Но это один литерал Второй элемент литерал Третий элемент литерал Список из трех литералов Которые Стали результатом Разрезания объекта май по литерам К. Но мы, наверное, хотим не этого. Мы, наверное, хотим поделить по запятой. И вуаля Поделив по запятой. Э, получилось не так удачно, как хотелось бы. Слэшен остался. Пробел остался. Ну а что вы хотели? Вы же по запятой хотели поделить. Вот она, запятая. Потом пробел, потом. Ну вот это все, короче, вы разделили. Макбуков налево поехала, все, что осталось, поехало направо. И у вас есть э, список из двух элементов. Итак, мы сейчас проговариваем вслух определение, как работает э, метод э, строкового объекта сплит. Вот словосочетание метод строкового объекта. Это для вас матерные слова или все на своих местах и все понятно? Кому непонятно хотя бы одно слово? Значит, будем верить, что все понятно. Метод ⁇ это такая функция, которая присуща конкретным объектам, объектам какого-то одного типа. Они могут быть не присущи другим объектам, объектам другого типа. То есть, грубо говоря, это такие функции, которые сгруппированы по типу объекта. Ну и вот, когда мы этот объект применяем, то в результате получаем объект нового типа. Из объекта строка мы получаем объект список строк. Это принципиально. Так или иначе, мы можем разделить нашу строку по запятой на два элемента. Ну, теперь возникает следующее. Вообще, я говорю, это классно, но мы разговаривали, что вот это вот все, что там после запятой было вот здесь. Это, извините меня, количество условных приседаний сегодня, да? Количество приседаний за один подход, который был сделан, зарегистрирован в таблице. А я вижу там всякую белиберду. И тут возникает два вопроса. Как мне вообще исправить эту ситуацию, конвертировать вот такое, во-первых, почистить эти сложные данные, во-вторых, конвертировать в число, а во-вторых, как мне отсюда или в первых его взять и сюда записать. Это два разных вопроса, это два разных сложных вопроса. Но поскольку мы разогнались изучать методы строк, то давайте мы и поизучаем а, методы строк. А, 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 я думаю, что вы догадываетесь, что ситуация не новая, часто встречаемая. После сплита. Первое, что нужно сделать, нужно сделать, а, я все время забываю, а, стрип. А, показываю, как работает а, стрип. Вот я беру этот 2n. Ну, пока что я не честно поступаю, беру, просто копирую программу не залезешь, не скопируешь, правильно? Вот. И беру и пишу. Смотрите, я взял константу, да? И у этой константы она тоже является объектом. И у нее тоже есть метод стрип. Почему? Потому что она типа, она того же типа, что и объект my. Это рядок строкаточный. О! Смотрите, как все просто оказывается есть такой метод у строк, который всякий мусор выбрасывает и там целая песня всех этих управляющих символов которые он по умолчанию выбрасывает мы будем иметь с вами счастье изучать внимание все методы строковых объектов мы потратим на это очень много времени. Потому что э, оно того стоит. Э, у вас будет понимание вообще, как они описаны, понимание, какие они бывают, как они группируются, как они работают. У вас будет вообще понимание, чего можно ожидать от методов строк, а это, почти нигде этого не делают. Но это излишество чем вызвано? Тем, что на самом деле программирование такое прикладное, будем говорить, оно связано именно с обработкой строк. То ли вы ищете какой-то признак или причина повреждения там или тип reason при помощи которого Причина появления записи в базе данных, это может там буковка A, B, C, D, там F, damaged, там forwarded, или под строкой вам это надо искать. Или вы это считываете, надо очищать от мусора. Или вы ищете на, на, как это, на диске файл или список файлов по конкретной маске, например, имеющей расширение TXT и начинающейся на буковку там «Адж» что говорят об аджастментах. Короче говоря, работа со строками – это ну, ключ, ядро, зерно прикладного программирования когда вы что-то реальное такое ну, делаете когда вы с консоли вводите вы тоже за строками работаете вот. поэтому мы очень сильно ну, то есть 100% этого изучим хотя как бы это потерянное время но верю что что это полезно да, но пока мы к этому не перешли, мы по чуть-чуть туда заплываем, заплываем, решая конкретные задачи. Ну, вот. С этим разобрать, как работает стрип. Да? Это один из его вариантов. У него есть там свои параметры, но мы не будем на этом пока циклиться. Примитивно с параметрами по умолчанию вообще неплохо работает. Если на сегодня это все по, а, как это называется, по методам строковых объектов, а, единственное, что можно сказать, что по большому счету а, вот этот а, стрип, а, сам а, объект тоже же не портит. Давайте мы посмотрим, МММ равняется. О чем я говорю? Я говорю о том, что вот я взял, присвоил МММ MMM, вот это значение, потом я беру МММ точка стрип, стрип что-то там поколдовал над MMM и получился у нас новый объект, этот объект литерал, 2, супер, что случилось с MMM? А с МММ ничего не случилось. МММ как был, наш плут как был, он так и есть, 16 килограмм, то есть он как девственный, не изменен. И в этом прелесть. Прелесть в чем? В том, что раз МММ не портится, мы получаем нужный нам стрип, то мы можем дальше продолжать работать с этими объектами. И, например, кто нам запрещает получить целое число, конвертировал предполагаемую очищенную от мусора двоечку вот таким способом. Да никто. Ну, понятное дело, что МММ MMM никуда не делся. А МММ.стрип, MMM а потом из этого, что получилось, взяли инт, ну и мы получили двоечку, да, видим двоечку без кавычек, это значит двоечка это целое число. Окей. То есть первую часть мы разобрали, мы прорубились сквозь несколько методов э, строк, э, которые нам нужны для решения нашей задачи. Обращаю внимание, у нас есть задача, мы хотим посчитать, сколько раз люди присели за период, когда проводились измерения, все вместе хором по очереди приседали, а мы теперь знаем, сколько они присели, или съели блинчиков, какая разница, вот что-то посчитать по всему файлу. Вот, но в то же время у нас остался вопрос, который связан с объектами другого типа. А, а, именно с объектами типа строка, а э, с объектами типа список.